почему храпят и что с этим делать. Ну, вообще храп — это известно не из многомерной даже медицины, а вообще из всех видов медицины известно, что храп происходит из-за того, что во сне а, воздух, который во сне человек, дышит, которым, он вдыхает воздух, вдыхаемый воздух, так сказать, проходит с затруднениями. То есть есть какие-то затруднения в дыхательной системе, в прохождении воздуха. Он у нас через что проходит? Через нос, может быть, через рот, вот через здесь, через глотку, через вот здесь где-то там дыхательная система. То есть воздух проходит, где он проходит, там есть какие-то препятствия, затруднения, скапливается там на стенках, там, например, называется небная занавеска, скапливаются какие-то, ну, слизь, там что-то скапливается. Нужно заниматься дыхательной системой, вот этой вот внешней. Все продиагностировать, вычистить и, ну, и продолжать чистить нос, горло, все там. Воспалительные какие-то процессы, отеки, все, что здесь у нас есть, все может влиять. То есть когда человек ложится, когда он стоит, сидит, а все-таки это все вниз стекает, и ему дышать намного легче. Когда он ложится, то э, тот застой энергии и застой движения жидкости, он себя уже проявит вот таким образом. То есть, ну, храпит же даже и так видно, храпит, там что-то бурлит, по сути дела, да. Что-то, храп бывает просто разный, в зависимости от того, где и что именно, какие, так сказать, включения, ненужные совершенно посторонние включения в эту дыхательную систему, какие они есть у него, где они находятся. То есть здесь элементарная чистка от всего. Э, Ну, конечно, надо найти точно так же, ам, какие причины и почему у него там скапливается, да. Не обязательно прям вот только тут точечно вот здесь вот все это произошло. А почему? Почему не движется как следует энергия? Почему здесь что-то скопилось? От каких органов? Точно такой же подход, как и со всеми другими местами. То есть от храпа, конечно же, можно и нужно избавляться. Хотя тоже, ну, такие стандартные взгляды на это дело, там, ну, там, потому что старый, поэтому храпит. Старый-то он старый человек, но почему он должен болеть? Вообще хоть чем-нибудь? Совершенно не должен. Если перевернуть вот так вот свое мышление, совсем перевернуть, выбросить вот эти вот стандарты, с какого там года, возраста ты должен уже приобретать такую, такую, такую болезнь. А вот не хочу я ни с какого возраста приобретать никакую болезнь. А если так на это посмотреть? Попробуйте. Мне это удалось.